две части, на северный и южный плес. Сейчас мы с вами идем по северному плесу, который замерзает полностью каждый год зимой. Вот, а южный плес, который вот там за поворотом, замерзает полностью один раз в 4-5 лет. Залив на озере, называется он Камкинский залив. Его длина 8 километров, максимальная ширина 2,2 километра, средняя глубина в заливе 30 метров. В этот залив впадает теплая река Камга. А Камга в переводе с алтайского означает кровавая река. Кровавая, наверное, потому что теплая. И этот залив является естественным нерестилищем рыбы. В этот залив на катере даже заходить нельзя. Не то, что рыбалить. Вообще на территории заповедника рыбалить нельзя, охотиться нельзя. То есть залив это Самые дальние горы, которые просматриваются через залив Камга, это Абаканский хребет, это уже Хакасия. Здесь от крайней точки залива Камга до границы с Хакасией 40 километров ровно. То есть залив это тоже заповедник. Камга 11,5 километров. Окажется близко. Да. Все, прямо поднимайтесь, там смотровая площадка. В сторону от тропы лучше не садите, так что это. Здесь активность крещений не спадает. Я Бурундака вижу. Здесь всегда прохладно тоже. Поэтому ищи к нему. Мы там вот ехали, сначала было рядом, потом после ветров было, это вроде просто, потом как-то гладко, да? То есть там где-то ветры звонит, где-то ветров нету, да? Возле ворот он широко. По утрам, потом стихнет кабель, потом опять начнется дождь. По крайней мере, не надо. Да я ползу.